Вообще просто снег, посмотрите, как сильно идет. Снега-дождь. В общем, погода просто жесть. Ну, действительно, да, и холодный ветер, и снегопад такой, хоть и тает, да, так как плюсовая температура, но приятного очень и очень мало. Очень мало. Холод такой, пальцы мерзнут. Сейчас пойдем домой. Сейчас, может, к речке на секунду подойдем, посмотрим, что там. Всем желаю согреться, тепла, и лучше такую погоду на улицу даже не выходить. Ну, буквально я на секундочку вышла сразу с Софией.